Дорогие друзья, сегодня я попал в дом Моника в игру Метель за Алана. Вот такой вот я прикольненький скинчик сделал. А ты что здесь делаешь? Господи. Вали отсюда. Избегать сейчас буду. Бла-бла-бла-бла. Так, он дверь. Он закрыл дверь. Нужно Всем привет. Я выбираться. Кирилл 12К. И вот. И это мы играем в Метель. Да, кстати, забыл сказать, что мы играем в Метель. А ты не так быстро проверяешь. Я камеру ставлю. Так, все. Я забрал там. Камера это Нет, я читерский. просто смотреть буду. Я ничего не буду делать. Типа, хочу посмотреть, как ты играешь. Так, погоди-ка. Что здесь за шум? Он не так Ладно, говорит. пофигу. Я проверю. Так, дверь закрыл. Нет. Вот, теперь закрыл. Илья, носи с собой камеру. Мне Нафиг. интересно просто. Что ты делаешь? О. Как это видно? Нафига хвост. А вот так. Нормально. Нормально. Ну ладно, сейчас. Ладно, нормально. Нет, я не профессионально снимаю. Вот, смотри, берем, заматываем. Код у нас 9357. Это можно узнать вот отсюда. Что там стена делает, блин? Так, 9357. Открываем дверь. Окей, что тут есть? Ой. Я смотрю просто. Мне интересно. Не, это так Илья, не... ты понимаешь, Кирилл, вали отсюда. Это подожди, нечестно, вали отсюда. Да блин, дай я камеру поставлю. Ну ты там бегай пока что. Все, не заходи, это нечестно. Да блин. Так, а чё я вот сюда камеру как бы не видно, что ли? Нет, ничего не видно. Еще хуже стало. Так, что тут у нас Вообще есть? ничего не видно. Ой. Что тут у нас есть? Ага. Это, вот это есть. Круто. Я нашел лом и кое-какую фигню. Как типа это Илья, лом? пошуми немного. Нафига? Просто. Надо. Окей, сейчас, погодь. Так. Ой, блин. Нужно срочно закрывать дверь. Лишь бы не спалиться, лишь бы не спалиться. Это я так на слово себе говорю. Когда этот тупой маньяк уже придет проверять меня. Так где он? А я знаю, что он идет. Ой. Илья. Ой. Я отсюда вышел. В смысле? Как? Ой, Как? Ах ты! Ты что там сломал? Нет. Ты через лифт. Стоп. Ах ты гад! Ой. Ой, больно же. Нет, меня сейчас током ударят. Дай типа это ток. Нет, так тогда вот этим надо было. Сейчас. Ой. Кирилл на меня посмотри. Кирилл на меня посмотри. Ой. Кирилл на меня посмотри. Двери. Дай посмотреть, как я выгляжу. Тупой маньяк. А ты чё дверь-то сломал? Мне сейчас чинить ее надо из-за тебя. Тупой маньяк. Я слежу за тобой. Кому ты чешешь?
Ай. Плохо. Да ты не можешь открывать. Так, стоп. А как он зашел? А как ты реально зашел? Да ты придурок. Камеру забери. А где камера? В смысле где? А, вон она. Дверь. Так, что у нас здесь? Ага. Ну сначала ломаем. Так. Сюда ложим. Блин, реклама. Угу. Так, сюда берем кирку. Ой, я тебя вижу. Так, что тут у нас? О, отвертка. Откручиваем. Тут у Я нас за тобой был слежу. рычаг. О мой год. Так, а где был Ой, я тебя торец? вижу. Стоп. Куда был торец? Берем, закрываем. Гля, посмотри на дверь. На друг... А, Чё? А еще где? дверь открывал. Я хотел посмотреть. Ты там или где? Ну ладно. Идем эту открывать. Так, берем. Откручиваем болты. Берем кирку и сейчас аккуратненько бы как-то. Подожди. Блин. Берем, закрываем. Ой, И заходим в клетку. кажется, или... Наверное, почудила. Ой, Интересно, он ушел? А, да, ушел. Чё? Где у меня? А, во. Ты? Ты надоел. И, кстати, вот это. Заберите, пожалуйста. а где? Ой, все, ты теперь не зайдешь. Дарил. Ладно, ладно. И ты убирай камеру тогда. Если... А мне что ли так просто сидеть? Ой, ой. Ой, ты что сделал? Да мне же скучно будет просто смотреть куда-то. Хочешь, тебе не скучно будет? Угу. Так, я открыл... Ой, блин. Смотри, вот сейчас тебе будет не скучно. Знаешь почему? Да нет. А, еле как достал. Нет, я реально сейчас... Ой. Ты придурок? Да ты хотел ее выкинуть, алло. Нет, я ее не хотел выкидывать. Да, хотел. Ага. Балбес. Слушай меня хоть немного. Так. Нужно... Ой, блин, да я дверной засов не нашел. А где он? Ой, я что, слепой? Здесь. Давай, до свидания. Не, реально, ты чё? Давай, до свидания. Ну ты что Так. мне здесь делать? Мне вообще скучно Так, здесь. вызываем лифт. Кто это там шумит? Кто это там шумит? Уезжаем. Ну да, конечно, можно так. Нет, я успел забрать с собой электрошокер, и сейчас я... О, кстати, ты мне больше снизил. А нет. А у тебя что, электрошокера нету? Нету. Ты чё вообще? Ну, басик. Ой, больно. В смысле больно? Я в тебя даже не попал. На. Это тебе подарок. Так же, а чё реклама, за что? Ай, ты больной. Ай. Ты еще меньше мне. На. Ай. Чё, как ты не сдох? Ладно, второй раунд. Дай сдохнуть. Ай.